В Донецке создан городской молодежный центр. О новом проекте в пресс-центре «Комсомольской правды» рассказали его руководитель Виктория Лобко и заведующий отделом поддержки молодежных инициатив Рамиль Замдыханов. Он существует мы с января этого года. И, наверное, будет правильным и важным отметить, что он создан по инициативе Донецкого городского головы Александра Алексеевича Лукьяченко. И то, что это именно его инициатива, это наиболее приятно. Инициатива, конечно, совпала с инициативами других команд и других групп, которые хотели, чтобы этот центр существовал, управление по делам семьи и молодежи Донецкого совета Очень много постаралась, поддержала это. Ну вот с января мы пытаемся наводим порядки в нашем большом здании, бывшем дворце культуры городского совета, наводим порядки, готовимся к тому, функционируем, существуем, действуем, но больше готовимся к тому, чтобы в октябре открыться красиво и рассказать всем о том, что приходите к нам и реализуйтесь во всех направлениях, которых вы хотели бы. Зачем создали? Э, ну, наверняка э, создали для того, чтобы дать возможность э, молодежи реализовать э, свои желания и э, свои таланты, свои стремления, чтобы было куда прийти, э, получить э, знания, опыт, позитив и э, воплотить себя в каких-то своих реализациях. Вот. Чем отличается от дворцов детского юношеского творчества, ну, прежде всего, конечно же, возрастом. то есть это возраст не ограничен, молодежь у нас в нашей стране, ну, мы, наверное, в ближайших странах, это возраст от 14 до 35 лет, но мы, например, считаем, что 35 годами молодежь всегда не должна ограничивать. Мы, мы считаем себя тоже молодыми. Вот. И штат людей, команда, которая с нами работает, есть и постарше, но если человек молод душой, если у него есть энергия, то он может прийти в наш молодежный центр, посмотреть, что его привлекает, записаться в коллектив, в кружок, принести свою инициативу, согласовать с нами и будет реализован во всех своих направлениях любого возраста человека. Планируется, что на базе центра будут работать не только кружки и студии, но будет открыт и консультационный центр. Жизнь человека, особенно молодого, особенно которому не 12-13 лет, а который постарше, вот, допустим, 15-16 вперед, она танцами и пениями ограничиваться не может. Хотя это, конечно, не часть его там сферы интереса. Вот, отсутствует, ну, или, по крайней мере, отсутствие в городе то, что мы для себя позже определили как некая социальная адаптация. Да? То есть человеку, возможно, необходима там помощь профессионального психолога, помощь в трудоустройстве, помощь юриста, потому что а, так или иначе он поступает в конфликт в государством, либо ему просто нужна помощь квалифицированного человека, который поможет разобраться в нашем украинском законодательстве, а в этом и взрослые люди не всегда могут это сделать, всегда это могут сделать. Все это нужно, а структуры, которые вплотную занимались этими вопросами в городе не было, она отсутствовала. До последнего времени, но, к счастью, появились. То есть объективно пришли понимание того, что такая структура нужна. Хорошо нашлись, нашлась и политическая воля и помещение где-то все смогло организоваться и зажить. Разумеется, за короткий срок, сколько там прошло с начала года, 6 месяцев, поднять и построить такую махину невозможно. По крайней мере, цели определены, стратегия понятна, помощь и поддержка какая-то есть, какую-то мы еще рассчитываем и получится. Мы надеемся, что все получится. Несмотря на то, что молодежный центр был создан всего полгода назад, интерес к этому проекту в городе большой. В ближайшее время будет проведена конференция молодежных общественных организаций, с которыми планируют сотрудничать в центре. Это позволит понять проблемы и интересы молодых людей и выработать главные направления в работе.